бы казалось малость, зачем нам жить и умирать. Сомнения рухнут в одночасье, когда придет за знанием факт и будет утверждать, что счастье в твоих единственных руках. Бессмыслие заменит смысл, когда, раскаявшись, поймешь, что лишь сквозь свой эгоцентризм ты Бога власть не признаешь. Гордыня сгинет не спеша, когда с молитвой на устах твоя смиренная душа в его окажется ногах. Страх не покажет лика впредь. Теперь, когда ты не один, придет за верой знание, твердь. Взгляд станет с истиной един. Существование сменит жизнь, когда поймешь, что ты обрел себя. Но только удержись за то, к чему так долго шел. Сейчас в мире слишком много зла, насилия, хаоса и бесчеловечности. Это страшит, и об этом надо говорить. За мир надо бороться словом, делом и беречь его, выполняя заветы наших великих пращуров. Мира нам. Жанна Калеева. Мама у меня Европа, но папа Азия. У нее нательный крестик, полумесяц у него. Получается, что я, доченька Евразия? Значит, Бога у меня больше одного. Верю я, что боги все разные, как люди, только очень добрые, между собой дружны. А давайте тоже мы все как боги будем жить в любви и в радости, счастье без войны. Пусть во всей земле у нас войны запрещаются. Пусть нам станет родиной весь наш шар земной. Нации, религии, расы все смешаются. Так не станет для вражды темы ни одной. Полюбите для начала всех родных и ближних, а потом любовь дарите всем на свете, всем. И тогда, наверное, в нашей с вами жизни мир и образуется добрый на совсем. Путь к миру. Война постыдна и убога. Для всех, чей ум готов понять, что если вдруг узрели Бога, вмиг перестали воевать. С прогрессом все мудрее люди. И тот, кто эго усмирит, мир по-иному видеть будет. И ведать будет, что творит. Да добровольцем на войну отправиться, с самой войной, победу одержав одну пред этим, над самим собой. А в чем же суть победы той? Себе признание. Я в ответе за все, что делается мной на созданном Всевышнем свете. Тогда уж точно войны минут с лица прекрасного земли, и люди мир навечно примут в объятия трепетно свои. Нет, будет так не от того, что Бог нам явится воочию. И так достаточно всего, чтобы в этом утвердиться прочно. Глаза имеющие увидят, а слух имеющий услышит того, кто явен, очевиден во всем, что этим миром дышит. И руку никогда поднять уж не посмеет на творение Отца. Он будет понимать, что все есть Божье проявление. Заветное желание Калиева Жанна. Скоро в трудном календаре листики закончатся совсем. Новый год наступит на дворе, в январе он явится ко всем. Заиграют разными огнями елочки в гирляндах, мишуре. Засияют чудными цветами, доставляя радость дворе. Ну а я принцессой снова буду в платьице красивом танцевать. Но в полночь, доверяя чуду, поспешу желание загадать. Раньше лишь игрушки я хотела, потому что нравилось играть. А теперь уже повзрослела. Что же мне такое загадать? Эта мысль мне не дает покоя, и ее никак мне не унять. Что же пожелать такое? Кажется, мне удалось понять. Напишу-ка так в своем письме. Дай нам мира, без войны и слез. Больше ни о чем просить не смею, дорогой мой Дедушка Мороз. Российский солдат. Великий Суворов сказал: победа от Бога. Молитесь, Он будет. Он наш генерал. И веруя в это, боритесь. Наш дух — это наша основа. Лишь в нем против зла устоять. Мы силой этой готовы добро на земле отстоять. Радеет за все человечество, за мир, а не ради наград. Надежный защитник Отечества, наш с вами российский
солдат. Благодарить. Ряды бессмертного полка собой заполнят ветераны когда-то весь. Так что пока давайте будем неустанно еще живых благодарить и воспевать, и преклоняться, их подвигами восторгаться, подолгу с ними говорить, цветы охапками дарить и обнимать, и любоваться еще живыми, любоваться еще живых благодарить. Манифест. Заклеймим фашизм окончательно, крышку гроба ему неустанно гвоздем вбивая каждой жертвы его судьбу, каждой жизни, загубленной им каждой жизни, а их миллионов, десятки. Имена эти светлые помнить и чтить, ни единого не забывая, в благодарность за мирное небо, за жизнь, воспитать в этом духе потомков своих, чтобы память, как вечный огонь, никогда не угасла, чтобы было кому эту вахту нести, чтобы помнили все, чтобы помнили всех, всю историю знать, а не только лишь даты, и не дать оболгать, память в прах не извести, от единственной правды не дать увести, одержали победу в той страшной войне наш народ с вами, нашей отчизны, солдаты. Много теплых слов и пожеланий я получила в свой адрес после того, как озвучила решение о своем скором переезде. Уверена, этим теплом вы бы поделились со мной и в Нефтеюганске, и у нас в Сингапае, если бы этим концертом пришлось случиться. Потому что вы замечательные, широкой души и очень искренние люди. Мои соратники, мои друзья, мои земляки. Благодарю вас за все. Люблю, обнимаю всей душой и оставляю каждого из вас у себя в сердце на вечное хранение. Ведь бывших северян не бывает. Жанна Калеева, любимая Югра. Снежинки за снежинками седых небес летают и сказочными льдинками ложатся и не тают. А если солнце выглянет, прольется на снега, еще волшебней выглядит сибирская тайга. И каждой новой песней Сибирь мы прославляем, и в юбилей родной Югре мы искренне желаем, чтобы была украшена ты словно бриллиантами, свершениями нашими и нашими талантами. Югория, любимая, родная сторона, такие сердцу милые дала нам имена. И именами этими всех ласково зовут, кто жить сюда приехал или родился тут. Северянами, югорчанами, да сибирскими россиянами. Вы много-много лет назад в племени воинственном вождь был дочерьми богат, но одной, единственной подарил он этот край, дав название Сингапай. Звали Синга эту дочь, сильную и смелую, всем спешившую помочь и во всем умелую. В бой с мужчинами вступала, так была сильна. Им ни в чем никак не уступала никогда она. Имя этой девушки значит «золотая». Оттого-то щедрая здесь земля такая, на природы красоту и людскую доброту. Потому что люблю. Тихо в небе кружится снежная красавица. Я стою и на ладони их свою ловлю. В Сингапае зимушка мне безумно нравится. Говорят, суровая, а я ее люблю. Под хрустальную капель верба распускается. Веточку пригожую легонько отломлю. Сингапайская весна мне безумно нравится. Говорят, невзрачная, а я ее люблю. Белой ночкой звездочки поздно зажигаются. Лето жаркого тепло в зиму накоплю. Лето сингапайское мне безумно нравится. Говорят, короткое, а я его люблю. С ветерком вальсируя листья осыпаются. Кисть рябины огненной к наряду прикреплю. Осень сингапайская мне безумно нравится. Говорят, плаксивая, а я ее люблю.
Годы торопливые, словно с горки катятся. Сколько их еще себе у Бога отмолю. Жить в поселочке моем мне безумно нравится, потому что всей душой я его люблю. А Нефтеюганске, город мой, Жанна Калеева. Родилась в этом маленьком городе я. В марте месяце северно-снежном. Здесь качала меня тихо мама моя с колыбельную песню нежной. За окном все бело, вьюгу замело. Ты под песню ее засыпай. Скоро лето придет, скоро станет тепло. Баю-бай, баю-бай, баю-бай. Уезжая из города в город другой, становилась для всех сибирячкой. На вопрос отвечая, а город какой? Часто слышала, наша землячка. А когда сокрушались, ты снова в Сибирь? Возвращаешься на севера, в эту вечно морозную снежную ширь. Я внутри ликовала, ура, снова еду домой, повстречаться с тобой. Город северный, миленький мой, навсегда теперь связаны крепкой судьбой. С малой родиной, с длинной зимой. А когда вдруг завьюжит шальная метель, у окна я с тобой постою. Знаешь, город, а скоро начнется капель. Ты поспи, ну а я пою. За окном все бело, вьюгу замело. Ты под песни ее засыпай. Скоро лето придет, скоро станет тепло. Баю-бай, баю-бай, баю-бай. Спасибо, Жанна. Родина моих детей. Меня все ж тянет на родную землю. И уезжаю летом. Но долгих странствий не приемлю совсем при этом. И возвращаюсь, как всегда, поспешно на север я, сюда, где родина моих детей, любимая. Уеду в старость доживать я дома, где сад с вишней, и сразу новых заведу себе знакомых, как я, выше, тех, кто отчаянно махнул в Сибирь, и там годы. Среди снегов, что вдаль вширь, в тайге гордой, где нам казалось вот еще лишь годочек, и возвращаться. Да засиделись, дождались сынов, дочек себе на счастье. И каждым летом станем ждать гостей и приезжать будем туда, где родина теперь наших детей и наших судеб. Мой север. Я соберу полотно белоснежных просторов, нити, идущих от бледного солнца лучей, кружево легкой метели, оконных узоров, россыпи звезд, небосклоны волшебных ночей. И, облачившись, чудесный наряд подвенечный, выйду к тебе на покрытое снегом крыльцо. Где ты, родной мой и мною любимый навечно? Как я хочу видеть милое сердцу лицо. Северным ветром примчишься ко мне очень скоро и обернешь мои плечи в кедровую шаль. Бросишь к ногам все богатство таежных просторов и к поцелую мою приподнимешь вуаль. А вместо роз ты протянешь застенчивый клевер, клюковки горсть, точно крупного жемчуга нить. Мой дорогой, ненаглядный, хороший мой север, буду любовь к тебе нежную вечно хранить. Спасибо. Всегда ваша Эльвира Сетина.